Китае, по-моему, традиция не закрывать рот, когда чихаешь или кашляешь. Что-то там такое, что типа «так выходят демоны». Да, и это страшно. Страшно выходят из них демоны. Особенно, когда летишь с ними в самолете из Гонконга 9 часов. Это ох, как тяжело. Вот так выходят демоны. И все, и ни разу не прикрыл рот человек. Фух. Ох, не хочу вспоминать. Господи, 3 месяца потом после него болел. Осторожней с этим.